Ну, чувак, никогда не прощу тебе такого косяка. Да чего мерзкая работа? Джилс, ты слышал изречение, что стоит человеку признать свою ошибку, и любой прокол ему прощается? Ты такое слышал? Не гадь мне в душу, мать твою! Придурок, который это ляпнул, никогда не подбирался твоей задницей ошметки мозгов. Всему есть предел, Джулс. И ты подошел к самому краю. Я гоночный автомобиль, а ты загнал обороты. Я что хочу сказать? Опасно загонять обороты болида в красную зону. Может быть, взрыв? Ого, готов взорваться? Готов взорваться. А я тот засранец, кто взрывается, как ядерный гриб. Если меня достать, то я настоящий бешеный Халк. Я пушки острова Наварон. И вообще, какого хрена мне горбатиться сзади? Тебе положено отскабливать мозги. Так что меняемся. Я мою окна, ты выковыриваешь черепушку. Отлично, джентльмены. Может, и обойдется. Не верится, что это та же тачка. Рано еще открывать шампанское. Первая фаза закончена, машина почищена. Приступаем ко второй фазе. Отмыть вас. Раздевайтесь. Полностью? До голых задниц. Живей, джентльмены. У нас осталось минут 15 до появления прекрасной половины Джимми. Дьявол, утро сегодня с холодком. Это абсолютно необходимо. На кого похоже, знаете? На кого? На ребят, которые только что снесли кому-то башку. Снимайте свои тряпки. Это абсолютно необходимо. В мешок их бросайте. Только не вздумай лохануться, оставить его перед входом для мусорщика. Ты меня понял? Мы возьмем эту грязь с собой. Джимми, дай мыло. Винс. Итак, джентльмены, вы уже были в теряге, поэтому начали. Придется потерпеть, джентльмены. Не бойтесь мыла. Мыть лучше. Холодно, мать твою! И мне на волосы полей. Давай, давай, лей больше. Там и сам. Полотенце. Можно бросить им одежду. Великолепно. Идеально, пока все идет по плану. Ну и видок. На кого похожи, Джимми? Дебилы. Они похожи на пару дебилов. Ха-ха-ха, это же твои шмотки, остряк. Живее, джентльмены. За смешками дождемся тюряги. Мусор с собой.